родился Соколова театр. Поднялся занавес, и вот на сцене Золушка живет. Густит, смеется и поет. И после бала принц ждет. Мы забегаем, чудеса, и музыка так хороста. Счастливый близится конец, венчает Золушку венец. Щелкунчик бьется, как герой, он желтый звездит горой. Золушка откалась и вновь, и вновь. Но побеждает все любовь. И тяга падает, и вот, касался принцу штагот. Мы правду, что ли, говорить, безумно рады же мои. И стоит весело под луной, и сердце рады, что луной уже катит он на печали, хоть мы не верим в начале. Кружится в танце боина, летит по ветру перина, так изящна, так стальна, что сразу видно, влюблена. Ну тает в углях печи, как лод на пламени свечи, любимый и желанный солдатик оловянный. Мы густим, как она, готова свету, а тогда взлететь, как чудо-птица, и в пламя опуститься. А сказки длятся, Дася, Дася, кто-то выдумка, нет фальсы, они нашутся, тесно жить, любовью, дружбой. Доложить, сажемся царцем за клятки, ломать слепые порядки, и везы же чудеса, хотя бы на эти 2 часа.